Привет! Не так давно на моем канале выходил обзор довольно интересных беспроводных наушников Feel CG Pro. Помимо необычного внешнего вида и крутой подачи, новинка порадовала весьма занятными характеристиками и, что немаловажно, превосходным звучанием. И вот, по всей видимости, чтобы закрепить свой успех, а также охватить большее количество пользователей, компания выпустила вторую генерацию своих прошлогодних топовых внутриканальных наушников под названием Feel T2 Pro. Пожалуй, я не ошибусь, если скажу, что это не что иное, как те же самые CG Pro, только в более строгом и классическом исполнении. Зарядный кейс новинки очень компактный и лишен дизайнерских экспериментов. Пластик приятный, не марки, и я бы даже сказал, что довольно практичный. По качеству он мне чем-то напоминает таковой в наушниках One More Comfort Buds Pro. На передней стороне кейса расположили единственный статусный светодиод состояния, а на противоположной под петлей встроен разъем для зарядки. Помимо проводного способа пополнения энергии, кейс умеет это делать и по беспроводу. Катушка данного интерфейса встроена в нижний торец корпуса. Никаких кнопок активации и сброса наушников до заводских настроек как внутри, так и снаружи корпуса нет. Петля здесь пластиковая, без доводчика, но при этом крышка не люфтит и не болтается без дела. По ее открытию наушники подключаются к смартфону. К слову сказать, главного в паре нет, и самими наушниками, как правым, так и левым, можно пользоваться по отдельности, оставив один из них внутри на зарядке. В целом, по данной модели, что касается сборки кейса, претензий у меня нет, все детали подогнаны хорошо. В принципе, то же самое могу сказать и про сами наушники. Дизайн у них максимально строгий и в какой-то мере аскетичный. Звуководы здесь длинные, а комплектные амбушюры очень мягкие и приятные. Менять их без лишней необходимости я бы не стал. Сидят наушники в ушах хорошо и дискомфорта при длительном ношении не создают. Помимо годных насадок для обеспечения дополнительной фиксации в ухе, производителем были предусмотрены и несколько пар уплотнительных колец со специальными упорами. Лично я не любитель таких штук, поэтому надел стандартные без выступов. Но думаю, тем, кто занимается активными видами спорта, такие доп-крепежи точно пригодятся. Ведь помимо всего прочего, здесь заявлен класс влагозащиты по стандарту IPX5. Несмотря на то, что по управлению функциями мультимедиа наушники умеют все, в принципе как и любая другая модель Feel, по какой-то причине и во флагманской новинке на этот раз отсутствуют датчики автопаузы. Уж не знаю, с чем это связано, но сюда этой опции не добавили, ровно как и в Feel CG Pro. Вообще, если касаться функциональных особенностей, то здесь у обеих моделей паритет, можно сказать, абсолютно во всем. Для полноценной работы T2 Pro необходимо поставить фирменную программу Feel Plus. При этом, как и в случае с наушниками CG, сопрягаются они только с китайской версией приложения. На первой заглавной странице программы можно посмотреть уровень заряда как кейса, так и каждого из наушников. Больше никакой информации и настроек здесь нет. А вот следующая страница посвящена уже всему, что связано со звуком. Здесь у нас имеется встроенный эквалайзер, 12 готовых музыкальных пресетов, а также переключение режимов активного шумоподавления и прозрачности. Ну а на третьей странице приложения сконцентрированы настройки по управлению функциями. Активация полноценной работы с медиаплеером, выбор подходящего режима в зависимости от типа контента, игры, мультимедиа или музыка, а также настройка переключения режимов активного шумоподавления для каждого из наушников. В этом же разделе можно активировать работу голосового ассистента при необходимости или же включить функцию одновременной работы с двумя устройствами. Как и в случае с наушниками Feel CG Pro, в модели T2 можно использовать своеобразный мультипоинт. Работает он не по классическому сценарию, а по активации жестом. Для того, чтобы переключиться на другое устройство, к примеру на второй смартфон, необходимо зажать и удерживать сенсорную область на наушнике в течение 4 секунд. По остальным же элементам управления тут никаких изменений нет. Двойное касание на любом из наушников отвечает за play-паузу. Одинарное и тройное на правом переключает треки вперед и назад соответственно, а те же действия на левом отвечают за управление громкостью в плюс или минус. Ну и в силу того, что жест одинарного касания тут имеется, то неизбежны и мисклики. К примеру, если начать поправлять наушники в ушах, то можно случайно переключить трек вперед или прибавить громкость. Ну а если затрагивать звуковую составляющую, то могу сказать однозначно, что наушники играют отлично. Однако на мой слух у модели CG Pro звучание все же немного интереснее, но это лишь мое субъективное мнение. Ведь по сути в обеих моделях доступно несколько вариантов настройки звучания, и по-хорошему T2 Pro тоже являются всеядными. С имеющимися пресетами и встроенным эквалайзером можно получить абсолютно любое звучание, какое тебе только захочется. При этом установка дополнительных примочек даже не потребуется. Так что если у тебя есть потребность в универсальном звучании, то наушники от Feel тебе его обеспечат без проблем.
Тем более, что громкости в модели не пожалели. Впрочем, как и всегда, слушать музыку на полную мало кто сможет. И это не потому, что на максималках тут появляются проблемы. Нет, такого не происходит. Избытка по верхам и каши в частотах даже на максимальном уровне нет. Наушники играют чистенько и очень громко. В своем тесте автономности на 100% громкости на одном заряде наушники отыграли без малого 6 часов. Если быть точным, то через 5 часов и 53 минуты они сели в ноль. Разумеется, свой тест я проводил, как всегда, в обычном режиме без активированного ANC. А вот что касается аудиофильтров, то здесь ситуация абсолютно идентичная с наушниками CG Pro. Все имеющиеся на борту сценарии работают отлично. Шумодав на транспорте и подавление шума ветра со своими задачами справляются, а классическая прозрачность и режим двойного прослушивания позволяют забыть о том, что ты пользуешься внутриканальной гарнитурой. Встроенные в наушники микрофоны передают окружающую обстановку очень четко и достаточно громко. Вынимать наушники из ушей без лишней необходимости точно не потребуется. Вообще, признаться честно, меня очень порадовало, как разработчики Feel поработали с микрофонами в своих новых моделях, причем не только прокачав сценарий аудиофильтров, но и их работу во время телефонных разговоров. И вот если в наушниках с ножками мне более-менее все понятно, то результат работы микрофонов T2 Pro лично меня приятно удивил, ведь опираясь на свой опыт с другими наушниками подобного формата, я был настроен на более худшую их работу. Проверяем работу микрофонов в новых наушниках Feel T2 Pro. Вот таким образом они звучат в закрытой машине. Я сейчас по традиции открываю окна с двух сторон. Мне сюда порывами начинает задувать ветер, плюс есть шум от дороги, от проезжающих мимо машин, в принципе от стоящих машин. Улица — это проспект Мира, очень-очень шумная, она всегда такой была. Ну и, собственно, как-то так отрабатывают шумодавы. Еду я со скоростью 70 км в час. Можно примерно понять, как тебя будет слышать собеседник при таком сценарии использования. Ну и по традиции у нас второй тест с печкой. Я сейчас выкручиваю ее на максимум таким вот образом. Потихонечку она набирает обороты, и уже буквально через 5-6 секунд в салоне будет стоять очень сильный шум. Вот такой вот. Как минимум шум, если честно, чтобы послушать, в каких условиях данный тест проводится. Ну и примерно как-то так тебя будет слышать собеседник, если ты будешь с ним разговаривать в каком-то очень сильно шумном помещении. Да, оно будет без ветра, но сильно шумно. Источник шума у меня находится прям буквально тут, не знаю, в сантиметрах 30 от меня. Так что здесь нагрузка на микрофоны также очень-очень сильная. Но вот так отрабатывают микрофоны в наушниках Feel T2 Pro. Я сейчас нахожусь на улице, здесь не так много машин мимо проезжает, но зато я поймал очень хороший ветер, он сейчас мне в лицо задувает. Можно, в принципе, на контрасте посмотреть, как работают микрофоны в наушниках Feel CG Pro. И вот в этих наушниках вот прямо ветерочек сейчас хороший такой прилетает мне в лицо. Ну и как-то так отрабатывают шумодавы при вот таком сценарии использования. Как я успел озвучить ранее в этом обзоре, для модели T2 Pro также имеются специальные режимы с низкой задержкой для игр и мультимедиа. Мой тест в популярных шутерах PUBG Mobile и Call of Duty Mobile выдал результат в 160-200 миллисекунд, что на этот раз каким-то сюрпризом не стало, ведь у CG Pro он точно такой же. При желании поиграть вполне возможно, ведь отставание в 1/5 секунды будет мало заметно на слух для большинства пользователей. Про работу с YouTube и говорить не приходится, здесь видеоролики можно смотреть с комфортом. За передачу сигнала в устройстве отвечает современный Bluetooth модуль версии 5.2, и заявленные 10 метров от источника наушники держат хорошо. Вообще, по стабильности связи они меня очень порадовали. Никаких обрывов ни в транспорте, ни в людных местах я не ловил ни разу. Ну и подводя сегодня некий итог по данной модели, могу сказать, как и сказал в начале, перед нами почти полный аналог наушников Feel CG Pro, только в более строгом и классическом формате. По крайней мере, все протестированные мной характеристики и функции практически полностью соответствуют заявленным. Таким образом, если тебе нужны именно внутриканальные наушники без ножек с хорошим универсальным звучанием, поддержкой активного шумоподавления и прозрачности, а также с отличной автономностью в 6 часов и при этом тебя не смущают их китайские корни, то как вариант можно рассмотреть эту модель к покупке. Все имеющиеся недостатки, коих не так много, я озвучил по ходу обзора. Спасибо тебе за просмотр и до встречи в следующих видео. Пока-пока.